Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Сегодня мы поговорим о том, как заменить вентилятор на ноутбуке MSI MS16R1. Это важная процедура, которая поможет избежать перегрева и продлить срок службы вашего устройства. Давайте начнем. Первым делом убедитесь, что у вас есть все необходимые инструменты. Вам понадобится отвертка с магнитным кончиком, пластиковые лопатки для открытия корпуса и, возможно, антистатический браслет для защиты устройства от повреждений. Перед началом работы отключите ноутбук от сети и снимите аккумулятор, если это возможно. Это важно для вашей безопасности и предотвращения короткого замыкания. Теперь перейдем к разборке. Используя отвертку, аккуратно открутите все винты на задней панели ноутбука. Помните, что некоторые винты могут иметь разную длину, поэтому лучше их складывать по отдельности. Если у вас возникли трудности с доступом к винтам, воспользуйтесь пластиковыми лопатками, чтобы осторожно приподнять крышку. Как только вы открыли корпус, аккуратно отложите его в сторону и очистите внутренности от пыли с помощью сжатого воздуха. Это улучшит охлаждение и снизит риск перегрева. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств, чтобы вы могли быть уверены, что все сделано правильно. Теперь найдем вентилятор. Обычно он расположен рядом с процессором. Аккуратно отключите кабель вентилятора, потянув его за разъем, а не за провод. Это поможет избежать повреждений. Далее открутите винты, которые крепят вентилятор к материнской плате. Обратите внимание на их расположение, чтобы знать, где они находятся после установки нового вентилятора. Если у вас возникнут вопросы, мы всегда готовы помочь с забором и доставкой на дом, чтобы вы могли не беспокоиться о транспортировке вашего устройства. После того, как вы сняли старый вентилятор, установите новый. Убедитесь, что он правильно расположен и подключен. Закрепите его винтами, которые вы отложили ранее. Перед тем, как закрыть корпус, рекомендуется еще раз проверить все подключения и убедиться, что нет лишних проводов, зажатых между компонентами. Если вы хотите, чтобы все прошло без проблем, мы предлагаем смету перед ремонтом, чтобы вы знали, сколько это будет стоить. Теперь аккуратно закройте корпус и закрутите винты в том же порядке, в котором они были сняты. Убедитесь, что все винты надежно закреплены и корпус плотно закрыт. Включите ноутбук и проверьте, работает ли новый вентилятор. Если все сделано правильно, вы должны услышать его звук. Если у вас возникли проблемы, мы всегда рады помочь вам без звонков и поездок, просто свяжитесь с нами. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.